вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ніхто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Ісус, я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання. Я себе віддаю, я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ніхто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Розумію, що ніхто без тебе я, ніхто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Доброго дня, Ісус, знову тобі молюсь, врана душа моя, тіло у поля, прагне на волю мій дух. Ти доторкнись мене миром своїм теплом, що пам'ятав навік твоє обличчя, голос пізнав лиш поближче. Хотим познать Тебя ближе, Иисус. Доброго дня, Ісус. Мы приветствуем Тебя, Иисус, в этом новом году, Иисус. Знову тобі молю, Мы еще раз вручаемся Тебе, Иисус. рана душа Мы еще раз отдаемся Тебе полностью. Мы говорим, что Ты наши желания, прагне на волю мій Ты есть наша воля. Мы жаждем Тебя, Иисус. Мы смираемся пред Тобой в этом новом году, Иисус. Мы желаем познавать Тебя больше и больше в этом году, Отец. Вечно мы хотим видеть Твое лицо, хотим узнать Твой голос поближе, Иисус. Отдаемся Тебе полностью. Мы понимаем, что мы никто без Тебя, ничего не можем без Тебя, Иисус. Надеемся полностью на Тебя, Иисус.
Слава Богу. Вот брат Виталий нам хочет порасвидетельствовать, как у него насчет финансов. Добрый день, дорогая церковь. Поздравляю вас с этим праздником. Я рад видеть вас в этом году. Мне Господь дает возможность по-новому осмыслить все. И я хочу принести жертву благодарения за то, что Господь... Я пошел на жертву, и Господь ответил мне. То есть я плачу 20-ину, и Господь милостив, благ, и дает работы столько, что я не успеваю справляться. То есть, слава Богу. Аллилуйя! Добрый день, дорогая церковь. Я тоже хочу принести жертву благодарения Господу за прошлый год. Этот год был, как вы помните, год трапезы. И Бог действительно очень щедро накрыл стол трапезы для меня лично. И я хочу воздать Господу славу за это. Добрый день, дорогая церковь. С Новым годом вас всех. Рад видеть вас тут. Я хочу дать Богу жертву благодарения за 2005 год, особенно за пост, который недавно прошел. Хочу поблагодарить Господа за то, что Он ответил на все мои молитвы, с которыми я шел на пост. Так получалось, что у меня не было лидера, не было домашней группы, не было пастора моего. И я, когда шел на пост, молился о том, чтобы все это у меня было. И вот случилось чудо, Бог ответил на все мои молитвы. У меня есть пастор, у меня есть служение, у меня есть лидер, у меня есть занятие, которому я буду полностью отдаваться, где смогу реализовать свой потенциал. Поскольку работаю главным налоговым ревизором-инспектором, более 12 лет в налоговой службе, а ходил тут просто с фотоаппаратом. Думаю, на новом месте я сумею себя реализовать полностью. Спасибо Господу, спасибо за то, что Новый год у нас год прорыва, и я знаю, что этот прорыв у меня уже есть. Аллилуйя, аминь. Добрый день, дорогая церковь. Я всех вас очень люблю и благодарю очень Бога. Я заключала с Ним завет, как все мы, в начале года. И первая моя просьба была вывести меня из очень крупных долгов. Такие долги были, что это несоразмерно даже с нашей зарплатой и так далее. И Бог вывел, конечно же. Я просто этот год трапезы, это просто чудо. Все, что Он творил в моей жизни, я Его так благодарю, что просто нет слов. Верьте Господу, идите за Ним, что бы ни было, будьте с Ним, и Он всегда ответит. Только нужна наша верность, нужна наша, я не знаю, просто следовать за Ним, шаг за шагом. И Он, просто чудный Бог. Спасибо Ему, Господи. И вам спасибо за то, что вы так любите всех нас. Спасибо, Боже. Слава Господу. Чтобы мы шли в политику. И всего лишь нужно с моей стороны, то есть с нашей стороны, всего лишь нужно поддержать меня как кандидата в депутаты. Конечно, очень сложно себя представлять вообще людям и говорить, что вот я выбираюсь, баллотируюсь на депутаты, пожалуйста, поддержите меня. Но у меня нету другого выбора, поэтому я нуждаюсь в вас, потому что мне нужны набрать 500 или 600 голосов. То есть 600 человек необходимо, чтобы вступили в партию. Партия называется БЮТ, то есть Блок Юлии Тимошенко. Если вы, вам нравится этот лидер, или вообще хотите просто меня поддержать, главное, чтобы мы туда пришли. Аминь. Как малая закваска, которая заквасит все тесто, пока все не вскиснет. Аминь. Вот, а потом даст Бог и все под себя, под Царство Божие загребем. Аминь. Во имя Иисуса. Вы знаете, как пастор наш учил, что есть 3 типа людей. Первые — это те, которые творят историю, которые участвуют в истории. Вторые — люди, которые аплодируют тем, которые творят историю. И третьи, которые ничего не поняли вообще. А что-то было, да? Что-то произошло? Что кто-то баллотируется вообще? То есть, странно. Только что ж недавно пастором был, уже депутатом. То есть, понимаете, но я просто верю, что мы люди, которые творим историю, аминь, которые участвуем в истории. Один человек сказал, что есть мыслители, есть делатели, а есть обыватели, которые удобрение для истории. Я думаю, что мы делатели, аминь, что мы мыслители, аминь,
Что мы люди, которые творим историю. Пожалуйста, просто что необходимо сделать? Нужно всего лишь паспортные данные и подойти сзади к столику, будет стоять там реклама в поддержку кандидата Сафонова Александра. То есть я молодежный пастор, я хочу баллотироваться, потому что мне надоело тот беспредел, который творится сейчас в политике. И я верю, что Бог не зря посылает меня как стрелу заостренную, чтобы уничтожить всякое зло. Потому что там написано, вы молодые победили лукавого, аминь. Вы молодые победили лукавого. Я просто верю, что мы молодые, которые пойдем туда в политику. Не только я баллотируюсь, еще мой коллега, пастор Алексей Гордеев, он тоже идет в районный совет. То есть, пожалуйста, просто нуждаемся в поддержке. Что нужно? Необходимо данные паспорта, чтобы вы заполнили анкету и пришли на одно из собраний. Все. Спасибо вам большое. Мы сзади вас ждем там после служения. Благодарим вас. Я думаю, все сегодня собрались сюда на это служение. Может быть, немножко другая атмосфера, чем во время служения у нас. Столы стоят, да? Но тем не менее, я думаю, что сегодня у Бога что-то есть особенное для нас. Так или нет? Или вообще-то кто-то ожидает сегодня чего-то особенного от Бога? Поэтому я думаю, нам стоит пригласить сегодня пастора Сандея. Давайте воздадим славу Господу за него. Что в это время, в этот день, Он сегодня среди нас. Давайте громче воздадим славу Богу. Спасибо, пастор. Добрый день. Вижу, что большинство людей еще спят дома. Наверное, после встречи Нового года. Но мы спросили, кто же из нас были на Новый год, где-то только 10% были из присутствующих. Да, сколько примерно? Давайте, кто был на Новый год вчера? А кого не было? Ага, 50 на 50, да, получается? Хорошо. Но кто-то уехал, кто-то что-то еще. Но вам повезло, что вы были вчера и еще сегодня. Это вообще двойное благословение. И я вижу здесь, что у нас будет концертная программа еще. Так что все еще впереди. Сегодня тоже будет концертная программа. Но давайте сначала начнем с тем, чтобы просто принести жертву благодарения Богу. Что мы дожили до 2000. Представьте себе, никакой разницы нет между этой ночью и вчерашнюю ночь, и позавчерашнюю ночь, и месяц назад ночь. Практически нету физической такие разницы. Но вот мы спим и просыпаемся, и уже другой год. Представьте. Мы ходим, вроде бы физически так и выглядим, вроде бы внутри так и выглядим, как и вроде бы ничего особенного, такого резкого. Но уже 2006 год. Как? Что произошло? Спал, проснулся. Представляете, оказывается, новое время. Вроде бы ничего не было, а уже новое время. Вообще новый сезон уже появился. И мы можем вот так даже не замечать, и вся жизнь вот так и проходит. Как это не странно, как это странно не выглядит, но жизнь вся так незаметно уходит из-под ног. Поэтому нам надо более ответственно относиться к жизни. Поэтому давайте поблагодарим Бога, что вообще спали и все-таки проснулись. И проснулись не в старый год, проснулись прямо в новом году. Как? Навоз? Уже на год стали старше, да? Но видите, как получается. Не хочется, не хотелось бы, но неизбежно. Давайте возьмем наши десятины и пожертвования, принесем Богу. Господи, в имя Иисуса, благодарим Тебя за эти пожертвования, вообще за то, что Ты хранишь нам жизнь, за то, что Ты даешь нам крепость, за то, что мы проснулись сегодня утром в крепости, в здравии, что мы можем сегодня все собраться перед Тобой и праздновать, и радоваться с Тобой в этом прекрасном зале. Господь, благослови Твоих детей все, благослови всех нас, посети нас сегодня, возьми эти пожертвования, используй его во славу Твою, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет.
Amen. После проповеди у нас начнется концертная программа. Я здесь вижу программа концерта. Не вижу с 1 по 5. Вижу здесь номера 6. Это не то? 6, 6, 7. Так, да? Здесь танец караван, да? Танец караван в исполнении ассамблея восточного танца Аманей. Так что арабы будут нас веселять сегодня. Следующее. Кто у вас тут печатает, а? Кто у вас секретарь? Кто вам печатает? Вот, если вы сами быстро печатаете, вас надо себе направить в школу. Когда вы закончите школу, тогда начните печатать. Потому что здесь написано номер 7. Анатолий. Но я, конечно, знаю, как правильно это звучит. Его на самом деле зовут Анатолий. А здесь по-гречески написано. Анатолий Бугай. Он был вчера у нас на ночной. Ребята гуляли. Как он сегодня еще способен прийти, не знаю. Но, короче, он здесь. Я вижу, что сидит. Детский танец. Да, детский танец, название не вижу. Следующий, Андрей Шидловский. Так. И следующее, кто-то говорит Сергей. Нет, тут написано Андрей. По-моему, правильно написано. Сергей, это совсем другой. Здесь Андрей поет. Следующее, индийский эстрадный танец в исполнении руководителя Ассамблеи Восточного танца Аманей. Хорошо, Саджида. Слушайте, что-то я думаю, что лучше, наверное, Бугая поставить последним. Потому что если народ начнет спрашивать еще больше, у вас будет проблема. Да, но, то есть, я вас предупреждаю. Паварщук Николай. Говорит, чтобы его жалели, да? Человек — это его жизнь. Он справится. Поклонников не надо жалеть. Они поклоняются и так. Да. Ну что, с Новым годом, с новым счастьем. Знаете, что мне хочется? По-человечески. Если бы у нас свое здание, я бы вообще нас все просто вывел на улицу, чтобы мы просто с вами гуляли в парке, дышали свежим воздухом, и прямо там дышали воздухом и Словом Божьим питались. Да? Вот у меня такое настроение сегодня. Новый год, смотреть на природу, насладиться, благодарить Бога за воздух, за светло, за солнце, за реку, за прекрасную погоду. Вообще, как не январь получается, больше похож для меня, по крайней мере, как на март, да, как какой-то весна, как весна больше похож. Но все новое, да? Счастлив, рад, но буду проповедовать. Господь, благодарим Тебя за сегодня. Мы просим, Господь, чтобы Ты говорил нам, чтобы Ты служил нам сегодня. Мы не могли слышать слово вчера, но мы зато утвердили свое будущее, свою судьбу вчера. Мы поклоняемся Тебе сегодня, мы отдаем себя в Твои руки. Мы просим, Господь, чтобы Ты проговорил нам, чтобы Ты вел нас, и чтобы Ты утвердил нас Твоей истиной для нас сегодня. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Откройте, пожалуйста, книгу Бытие. Бытие, 12 глава. Я проповедую сегодня на теме «Я благословен». Благословен. Или благословен, или благословен. Благословлен. Я благословлен. Кто-нибудь скажите, я благословлен. Я не слышу вас. Скажите это с верою и с убеждением. Я благословлен. Я благословлен. Неубедительно, друзья мои. Я благословлен. Скажите это так, чтобы это было зарегистрировано на небе, чтобы это было запечатано в аду, чтобы это вошло в преисподне, чтобы это фиксировало в вашей жизни и вашей судьбе. Я благословлен. Yes. Yes. Я благословлен. Я благословлен на поле. Я благословлен дома. Я благословлен при выходе. Я благословлен при входе. Я благословлен с друзьями. Я благословлен с товарищами. Alright? Я благословлен во все, на что я положу свою руку. Я благословлен, когда я стою. Я благословлен, когда я сижу. Я благословлен, когда я говорю. Я благословлен, когда я слышу. Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен. Благословлен на небе. Благословлен на земле. Благословлен вчера. Благословлен сегодня. Благословлен завтра. Я благословлен. Пускай кто-то скажет, я благословлен. Yes, я благословлен. Господь, я благословлен. Я благословлен тобою. Я благословлен в доме. Мой дом благословлен. Мои дети благословлены. Моя супруга благословлена. Я благословлен. В 2006 году я благословлен. Каждый месяц этого года я благословлен. Каждый день этого года я благословлен. Днем и ночью я благословлен. Right, я благословлен. Я благословлен. Путешествие, транспорте. Я благословлен Богом. Я благословлен во всех моих делах. Я благословлен защитой. Я благословлен просветанием. Я благословлен Богом. Я благословлен. Если вы верите в это, поднимите свои руки и скажите Богу, я благословлен. Шакалабако сокотория. Shekela bagala bagaga bagaya. Zakatabu kusakatababa. Shakatabako kakarababa. Katakarabako tobabaya. Ikakabaroko somo. Igarabakaya kagabo tonto. Ikesemente mende. Kakasabakia labazoyo. Kilanta bakala. Makarabako tobato. Ikesente. Ikalabaso. Ikarabako bakura. Hakasaboko. Igereme kende. Makarama komurundo. Baka zaja. Hagaraba kubakari yaba kubumbu. Hakaborako. Igaraba gala boka samalanda. Hakarembe. Kabakiria. Hagabakuria. Makomaki. Beke. Bako. Hobabo. Hagaye. Hagaraba kuba buka buruyo. Bakele bakunto. Hakela makala bokoralaba sanda. Ya blagastavlon. Ya blagastavlon. Ya blagastavlon. Ya blagastavlon. Oh Isus, ya blagastavlon. Ya blagastavlon drum. Ya blagastavlon noshu. Blagastavlon dome. Blagastavlon netoma. Blagastavlon pasteli. Blagastavlon narapote. Ya blagastavlon. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет, дайте Богу кто-нибудь аплодисменты и восклицания.
Аллилуйя! Я благословен. Вот это тема проповеди. Я благословлен. Это не простая проповедь, это будет пророческое слово на весь 2006 год. Потому что это год прорыва для нас. Поэтому я хочу, чтобы мы читали это место Писания, Бытие 12 глава и 3 стих. Это есть то обетование, которое Бог дал изначально человеку, который есть отец нашей веры все, Аврааму. Бог говорит ему: я благословлю. Вернее, я благословляющий тебя. И злословящий тебя прокляну. И благословлятся в тебе все племена земные. Но что Библия говорит здесь? Я благословляющий тебя. Почему Бог говорит, что Он благословляющий тебя? Потому что Он говорит: ты благословлен. Именно мы настолько благословлены, что если кто-то начнет благословлять нас, то Бог благословит такого. Мы настолько благословлены, что если кто-нибудь дотронется до нас, это человек будет благословен. Мы настолько благословлены, что если кто-нибудь осмелит тронет нас во зло, или кто-нибудь осмелит проклинать нас, это человек будет проклятие. Мы настолько благословлены, что целые ангелы и воинства небесные наблюдают за тем, чтобы это благословение было утверждено все время. Это настолько сильное благословение, что даже если кто-то осмелит благословить нас или добавить к этому благословению, только потому что с нами сталкивается, и то это уже достаточно, чтобы он был благословен. Мы благословлены. Я благословлен. Я настолько благословлен, что с кем бы я ни имел дело, благословляется. Я настолько благословлен, что мне всего лишь стоит пожать кого-то руку, и тот человек благословляется. Я настолько благословлен, что опасно меня проклинать. Я настолько благословлен, что меня нельзя ругать. Я настолько благословлен, что обо мне зло нельзя помышлять. Я настолько благословлен, что если кто-нибудь скажет злое слово в мой адрес, это зло начинает происходить у него дома. Я настолько благословлен, что меня нельзя проклинать, потому что проклятие это начинает преследовать того человека, кто меня проклинал. Я настолько благословлен, что небо дежурит, чтобы исполнить его обетование на мою жизнь. Это о тебе речь идет, друзья мои. Бог говорит: благословлю тебе, или как там? Нет, другое место есть. И он говорит: благословлю тебе, или как-то. Благословлю тебя. Где-то там это написано. Благословлю тебя, это где там? Это, по-моему, 35, по-моему, Бытие. Благословлю тебя. Благословлю. То есть Бог, 22 глава. 22 глава Бытие, да? 17 стих. Есть такой там? 22 Бытие. Давайте откроем. 22 Бытие. Это там он продолжает благословлять. 22, 17. Есть такой там? То я благословлю тебя. Кто-нибудь скажите: благословлю тебя. Благословлю тебя. Скажите: я благословлен. Это страшное дело. Он говорит: не просто благословлю тебя, он говорит: благословлю. Что это обозначает? Это
значит продолжительная фраза. Вот благословляя – это настоящее продолжительное, как это называется? Настоящее, как это филологи здесь? Как называется по-философски, филолог? Это не просто настоящее время, но настоящее продолжительное, как там сказать. На английском называется present continuous. Present continuous. Как это по... Это не будущее. Благословляя, благословлю. Благословляя значит уже ты благословен и будешь благословиться и на будущее будешь благословлен. Благословляя, ты уже благословляешься сейчас, ты уже благословлен, буду благословлять и на будущее ты всегда будешь благословлен. Аллилуйя. Бесконечно, постоянно бесконечное благословение, пребывающее благословение. Вот какое благословение. Поэтому я благословлен. Мы благословлены, ты благословлен в этом году. И не только благословлен, потому что ты только вошел. Ты уже был благословленным Богом. Но Бог сверхъестественным образом посылает это слово вам сегодня сверхъестественно, чтобы возбудить вашу веру, чтобы возбудить ваш дух, чтобы ваши глаза открылись, чтобы вы поняли, что слушай, с этого года я уже не ординарный человек, я уже не обыкновенный. Да, это было написано, но пока это до тебя не дойдет, ты никогда не можешь войти в него. Да, это было для тебя всегда, но пока ты это не поймешь, ты не сможешь его овладеть. Поэтому Бог посылает это слово вам сегодня, чтобы вы начали обладать этим благословением, потому что это в его плане, чтобы вы были обладателями этого благословения. Чтобы это не просто было обетование, но чтобы вы ходили в этом. И поэтому, друзья мои, народ Божий, Слово Божье идет к вам с неба сегодня и говорит вам, ты благословлен. Ты благословлен. И с этого года Бог хочет начинать активизировать это благословение. Потому-то Он говорит и посылает это слово вам сегодня. И говорит, слушай, благословляя, благословит Он тебя еще. Ты уже благословлен, но ты должен об этом знать. И недостаточно, чтобы ты просто об этом знал. Ты должен в этом начинать ходить. Где бы ты ни был, куда бы вы ни шли, чтобы вы начали говорить себе, я благословлен. Я благословлен. Я знаю, что такое благословение. Я настолько Богом благословленный, что страшно со мной иметь дело. Это благословение придет кому-то, кто меня благословит. Это или проклятие придет, кто будет меня проклинать. Все, я опасный человек. Либо опасность в том, чтобы умножать благословение всю жизнь, либо опасность в том, чтобы принести проклятие кому-то, кто меня проклинает. Но я знаю, что я есть благословение. Я настолько благословлен, что все, что бы я ни делал, оно что-то приносит, какое-то последствие людям. Что бы мне ни делали, приносит какое-то последствие. Я благословлен. Поэтому, если я пойду на работу, эта работа получит благословение. Эта работа поднимется. Эта работа процветания придет туда. Что бы я ни делал, если я выйду из дома сегодня, я не жду удачу или не удачу. Я уже удачный, потому что я благословлен. Если я начну что-то делать, не надо молиться, не надо просить, получится или не получится. Я уже знаю, что получится. Потому что операторы, у меня чистота, потому что я кричу, я хочу донести до вас. То я уже благословен, потому что я благословлен. Поэтому если я пойду на эту работу, не надо мне напрягаться. Стоит это дело или нет. Даже если это плохие люди там работают, или неверующие там работают. Если я пришел туда, если я знаю, что это мое место, если я знаю, что Бог меня туда привел, все. Как только что мои ноги ступают туда, это уже благословение. Я благословлен. Я человек благословленный.
Я благословлен с головы до ноги. Я благословлен с волосы до пятки моей ноги. Где бы я ни был, даже если в автобусе, или в трамвае, или в метро, кто-то пожинается ко мне и прикасается ко мне случайно, это и то уже благословение. Я опасный субъект, который ходит по Украине, по Киеву. Я необыкновенный субъект. Я субъект благословения. Аллилуйя. На работе я приношу благословение. Дома я приношу благословение. Я благословлен. Я благословлен. Я хочу, чтобы кто-то с уверенностью это постановить себе. Важно, чтобы вы не просто это говорили, важно, чтобы это стало уверенность ваша. Вы знаете, все есть в духовном мире, но никто никогда ничего не получает духовного мира, пока до него не дойдет. Поэтому написано, что без веры угодить Богу невозможно. Надо верить. Как только ты начинаешь верить в том, что ты благословлен, слушай, покажи мне силу, которая может тебя остановить. Покажи мне без ада, который может тебя проклинать. Покажи мне сила, которая может тебя повредить. Никакой силы на небе, никакой силы на земле тебя не остановит, потому что ты знаешь, кто ты такой. Если ты будешь это знать, покажи мне какой-нибудь страх, который мог бы тебя напугать. Если ты знаешь, что ты благословлен, и ты будешь ходить в этом осознании, страх будет бегать от тебя, неудачи будут бегать от тебя, всякие невезения начнут убежать от тебя, потому что ты знаешь и ты уверен в том, что ты благословлен. Поэтому вера важна. Вера, без веры угодить Богу невозможно. И без веры получить что-либо от Бога также невозможно. Поэтому мы знаем, я знаю, что я благословлен. Я есть благословение. Я уже благословлен. Есть некоторые люди, которые ходят и молятся, чтобы они были благословлены. Но есть некоторые люди, которые вещи стоят, которые уже знают, что они утверждены благословения. Друзья мои, с этого служения Бог начинает утверждать ваши ноги благословением. С этого дня Бог начинает укоронить вас не в том, чтобы надеяться на благословение, не в том, чтобы ожидать благословение, но чтобы вы были настолько укоренены в этом благословении и в вашем сознании, чтобы автоматически вы знали, что вы благословлены. Бог сейчас насколько открывает всякие истории, насколько убирает всякие слепоту вашего разума, открывает ваш разум насколько широко, чтобы стало ясно для вас, чтобы свет пришел к вам. Потому что когда свет приходит, тьма уходит. И если свет есть, вам не надо спотыкаться больше. Вам не надо больше удариться ногой или головой от стенки. Потому что вы видите ясность дня. Вот эта ясность благословения, это то, что Бог вам сейчас дает. Бог говорит, благословляя, благословляю. Благословляя, благословлю. Благословляя, благословляю. Всякое благословение я тебе даю. Поэтому евреям не надо молиться. Даже если он не верующий. Потому что Бог уже говорил Адаму, Аврааму, их предку, что благословляя, благословлю не только тебе, но твои предки. Даже если еврей не верующий, и то благословлен. Особенно если он это осознает. Все. Важно, чтобы мы осознавали, что нам принадлежит. Важно, чтобы мы знали, что это наше. Это мое. Я благословлен. И ходить в этом. Кто-нибудь скажите, я благословлен. С осознанием скажите, я благословлен. Я благословлен здоровьем. Я благословлен крепостью. Я благословлен на работе. Я благословлен в своем доме. Я благословлен в своей семье. Я благословлен каждый день этого года. Я благословлен в этом месяце. Я благословлен на каждой неделе этого месяца. Я сегодняшнего дня становлюсь носителем благословения. Ибо Богом я благословлен.
я благословлен. И настолько сильно это благословение, что Бытие 12 глава, который мы читали, 30 стих, он говорит, now, ты настолько благословлен, дорогой, чтобы ты мог понять, настолько сильно твое благословение, чтобы ты мог осознать, насколько ты благословлен. Библия говорит, я даже так сделаю, что начну благословляющий тебя. Благословляющий тебя, и злословящий тебя прокляну. Ты настолько благословлен, что опасно тебя ругать. Ты настолько благословлен, что кто бы с тобой не столкнулся, он чувствует это на себе. Ты настолько благословлен, что бы человек не делал для тебя, он имеет последствия сразу же на себя. Ты настолько благословлен, что мир уже равнодушный к тебе не может быть. Знай это, что это я такой. Настолько благословленный, что я не могу быть серая мешка больше. Я настолько благословленный, что бы я не делал, что бы ко мне не делали, люди что-то получают последствия этого. Я настолько благословлен, что я уверен. Мы должны знать, что мы настолько благословлены, что прет нас будет смелость, десновение, какое-то сумасшедшее должно быть у нас все. Должно быть у вас сумасшедшая смелость, сумасшедшее десновение, сумасшедшая отвага. Потому что вы настолько уверены в своем благословении, что ничего вас не пугает, ничего вас не останавливает, ничего вас не дорогает. Вы настолько благословлены, уверены в этом благословении, что вы решите, для вас нет понятия невозможно, для вас нет понятия, что это не получается, для вас не будет понятия, что это не получится или что-то. Вы настолько благословлены, что вы знаете, что Бог сверхъестественно идет перед вами. Вы настолько благословлены, что вы знаете, что ангелы его окружают вас. Чтобы не случилось с вами, даже если вы думаете, что это негатив и то превратится в благословение. Даже когда вас ругают, даже когда вас бьют, вы знаете, что мало того, что эти люди на себе привлекают проклятие, что и при этом Бог найдет способ и пути, чтобы вы могли восторжествовать в этом всем. Друзья мои, я благословлен. Я благословлен, поэтому я могу жить. Я благословлен, поэтому я могу радоваться. Я благословлен, поэтому я могу дать другим надежду. Я благословлен, поэтому я могу дарить жизнь другим. Я благословлен, поэтому я могу жить ради других. Я благословлен, поэтому я уверен, что если кто-нибудь сталкивается со мной, он будет во благословении. Я благословлен, поэтому я знаю, какие слова я говорю, и я не отношусь к моим словам просто так. Мои слова несут благословение. Я благословлен, поэтому я знаю, что кого я благословлю, тот благословится. Кого я прокляну, тот проклянется. Но Библия говорит нам, благословляйте и не проклинайте. Нам нельзя проклинать никого. Вы знаете почему? Потому что ты можешь, потому что что? С одной стороны, то, что мы делаем, кого мы благословляем, исполняется. И если мы начнем проклинать, это страшное дело. Возможно, мы можем вот так проклинать кого-то, который потом к нам же имеет отношение. Поэтому нельзя проклинать. Мы можем проклинать кого-то, а твоя дочка выйдет с него замуж, или твой сын женится на него, или что-нибудь пойдет. То есть нельзя проклинать. Мало того, нельзя никого проклинать, потому что ты не знаешь, кого ты проклинаешь. Некоторые люди говорят, что за верующий? О, я такой верующий, я его не воспринимал, я его ненавижу. Молодец. Если он не верующий, даже если он плохой верующий, то, что ты его есть, будучи сам верующий, проклинает другого верующего, помнишь,
Написано, он тоже имеет это обетование. И написано, что благословляющий его будет благословлен, и проклинающий его, даже если ты сам избранный Богом и верующий, раз ты сам начинает открывать свой рот, проклинать другого благословленного человека, это проклятие к тебе идет, потому что они других теперь тебя проклинают, а ты сам себя проклинаешь. Непонятно? Поэтому даже если верующие вас будут ругать, чтобы вам не делали верующие люди, никогда не открой свой рот, чтобы проклинать их. Пускай он будет отступник в твои глаза, пускай он будет не соответствующий в твои глаза, но твое дело не проклинать. Поэтому Иисус говорит, благословляйте и не проклинайте. Пускай даже вас убивают, не проклинать. Потому что как только что ты начинаешь проклинать, тогда ты открываешь дверь, чтобы это проклятие тебе вернулось. Даже если верующий тебя изнасиловал, не дай Бог, благослови и не проклинай. То есть нам, верующим, не дано проклинать. Он говорит, благословите и не проклинайте никогда в жизни. Потому что пока ты благословляешь, это благословение возвращается к тебе. И если ты начинаешь проклинать, не дай Бог, она может тоже к тебе вернуться. Так что мы благословлены. И опасно нас проклинать. Опасно нас тоже благословлять. Потому что если благословлять, на них придет это благословение. Вы слушаете меня, не? Допустим, сегодня я вошел в зал, и один мужчина подошел ко мне и говорил, дал мне бумагу, ждал меня здесь. И говорит, анафема тебе, пускай тебя проказа или что-то такое. Сегодня, прямо сегодня. Здесь, прямо в зале. Здесь. И начинает какие-то слова говорить. И я сначала думал, кто он такой, откуда, что у него. Я не спешил реагировать. Я шел сюда, пришел, сел и думаю. И Бог мне дал это слово, проповедь. Говорит, потому что я хотел, чтобы именно эту проповедь считал, это подтверждается, прямо сейчас. И я говорю, слава тебе, Господь, что я не спешил ему тоже что-то говорить обратно. Слава Богу, что я не поспешил его тоже проклинать. Потому что по плоти, кто ты такой, все, ты начинаешь его, тем более ты помазанник, ты можешь его вообще, добить. А тут, Бог, я даже ничего не говорю, я просто думал, чего, интересно, что я сделал, интересно, почему у него такое. Интересно, чем я его обидел, интересно. Я так думаю просто. Я говорю, такие серьезные проклятия он принес. И Бог мне говорит, как раз он заработал себе багаж. И Бог мне говорит, а ты должен заработать другой багаж на этом проклятии его. Я говорю, какой? Говорит, благословляй. Ты только, он говорит, благословляйте и не проклинайте. Так что благословляй, чтобы эти все благословения к тебе вернулись. И я стоял здесь и начал его благословлять. Я благословляю его, Господь. Я благословляю. Потрясающая вещь. Это потому что любое время, всякое время, когда Бог вам дает откровение, это откровение сначала будет испытывать вас. Всякое время, когда Слово Божье приходит к вам, это Слово сначала через испытание приходит к вам, прежде чем оно сбиться, будет сбиваться. Поэтому вы можете выйти отсюда сегодня, и ваш муж или родственник, кто-то начнет вам говорить, это экзамен, который вы должны сдать. Если вы начнете ругаться обратно и так далее, вы не достойны этого благословения. Но если вы начнете наоборот благословлять, тогда вы достойны благословения. Непонятно вам? Но слушай, ты благословлен. Я говорю, ты благословлен в этом году. Я говорю, ты благословлен в первые дни 2006 года. Я говорю, ты благословлен, когда ты выйдешь отсюда. Благословлен. Каждую минуту этого года ты благословлен. Ты благословлен, когда ты придешь домой. Даже когда тебе принесут новость и какую-то весть, которую ты думаешь, что тебя
неприятно, стань на твоем слове и говори, что я знаю, что Господь превратит это к благу, потому что я благословлен. Даже когда случаются такие истории, которые неблагоприятны на первый взгляд, стань на твоем слове и на его слове и знай, что я благословлен. Чтобы не случилось вокруг меня, я благословлен. Чтобы люди не говорили на мой адрес, я благословлен. Как бы люди не кричали на меня, я благословлен. Чтобы люди не возвращали на мою жизнь, я благословлен. Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен. Вы даже не представляете себе, сколько людей проклинают меня. Есть организации в Украине и в России, которые работают, получают зарплату только чтобы меня проклинать каждый день. А? Да. Есть люди, которые, есть организации, общественные организации, которые созданы только чтобы меня разорять. А почему наоборот? Тем больше они делают, тем больше я укореняюсь. Шакара багабаба. Игарабакобозондо. Потому что я знаю, я благословлен. Тот, кто не уверен и не знает, что он благословлен, начинает нервничать. И начинает отдавать тем же. Ну, воздавать тем же, и начинает ругаться и так далее. Тогда ты начинаешь терять это благословение. Тогда их желание начинает исполняться в твою жизнь. Но когда ты спокоен, когда ты начинаешь благословлять ненавидящих тебя, alright? Когда ты начинаешь молиться за проклинающих тебя, тогда ты еще больше утверждаешься, даже несмотря на сколько проклятий они на тебя посылают. Страшное дело. Благословляю, благословлю тебя. Благословляя, благословлю тебя, говорит Бог. Благословляя, благословлю. Ты благословлен. Пускай они говорят, что хотят на твой адрес. Благословляя, благословляю тебя. Ты благословлен. Пускай проклинают тебя твою личную жизнь. Пускай ходят к бабкам, чтобы собрать твой муж, твоего мужа или твою жену. Благословляя, благословлю тебя. Пускай проклинают, пускай какую-нибудь воду льют на твою дорогу, или на твой дом, или кто-то копают, или какие-то мехи посылают тебе. Ерунда все. Знай, кто ты. Благословляя, благословлю тебя. Now, Бог не говорит, что я прокляну. Он говорит, благословляя, благословлю. Благословлю. Я благословлен. Ты можешь поднимать твои руки среди ночи. И начинать утверждать это и радоваться в том, что я Богом благословлен. Я благословлен днем. Я благословлен ночью. Я благословлен небом. Я благословлен преисподней. Я благословлен. Alright? Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен здоровьем. Я благословлен крепостью. Я благословлен жизнью. Я благословлен днями. Я благословлен днем. Я благословлен все время. Я благословлен. Я благословлен. Я благословлен в семье. Я благословлен муж, как муж. Я благословлен как жена. Я благословлен. Я благословлен. Благословляя, благословлю тебя. Это то моя судьба. Это то, о чем обо мне сказано. Это то, что утверждено на небеса обо мне. Это слово, которое проверено семьи. Это слово, которое прошло через огонь. Божий огонь. И которое утверждено, что я благословлен. Это слово горит перед Адом. Это слово горит перед бесами. Это слово горит перед дьяволом. И он ничего с этим не может делать. Что я Богом благословлен. Ради этого можно танцевать, друзья мои. Ради этого можно кричать. Ради этого можно веселиться. Ради этого, друзья мои, можно прыгать до потолка. Потому что я благословлен. Аллилуйя! Давайте еще одно местописание посмотрим быстренько. Числа, 22 глава. Числа, 22 глава. Кто-нибудь рад, что он начинает Новый год с этим словом или нет?
Если сейчас начнут идти против вас какие-то атаки, знаете, что страшные благословения ждут вас. Если какие-то атаки, какие-то уговоры вокруг вас, знаете, все, невероятные будут победы ваши. Страшные благословения, говорю. Невероятные вещи. Начните радоваться и торжествовать, и прыгать. Кто-то говорит, а мой муж ушел от меня накануне Нового года. Ушел, чтобы другой лучше пришел. Кто-то говорит, а мой муж только что повесился. Потому что если бы он не повесился, ты бы не дошел, куда ты должен бы дойти. А меня только что выгнали с работы. Радуйся, потому что это значит, что он уже приготовил лучше для тебя. А только что родные отказались от меня. Слава Богу, начни прыгать и торжествовать, потому что если бы они не отказались от тебя, Бог бы тебя не подобрал. Они отказались, чтобы Бог тебя, чтобы ты мог быть свободен для Бога, чтобы мог Бог за тебя заботиться. Аллилуйя. В этом году не принимайте худые новины, худые новости, худые слова в отношении себя. Всякие негативные худые вещи, которые идут, знаете, что это подготовка для лучшего. Некоторые из нас ожидают одно, потому что мы себе придумали что-нибудь. Но то, что ты придумал для тебя, может быть, это хуже, чем то, что Бог придумал для тебя. Поэтому, если то, что ты придумал, не состоится, начни танцевать, потому что тогда состоится то, что Он придумал. Некоторые из нас задумали о себе какие-то для нас, в наших глазах, такие прекрасные, сказочные жизни. Но слава Богу, когда они не сбиваются. Потому что то, что Бог придумал или задумал, еще более сказочное. Слава тебе, Господь. Знаете, как верующие себя придумывают? Они придумывают себе что-то обязательно, как-то в упаковке Божьей. Они всегда говорят, это Бог сказал. Или я получил откровение, чтобы себе утешение дать. А потом, когда Бог начинает появляться, говорит, не совсем так. Они начинают огорчаться. Поэтому я и говорю, успокойтесь. Если Бог говорит не так, значит радуйся, будет так, как лучше. Числа, 22 глава, 6 стих. Числа, 22, 6. Итак, приди, прокляни мне, народ сей. Вы знаете эту историю, конечно. Вы знаете, кто говорит? Валак говорит кому? Валааму, пророку. Он говорит, иди, это как человек неверующий, царь, заказывает. Это как киллер, заказное убийство на верующего человека. Это как на нас. Возможно, так и будет в этом году. Что некоторые люди будут травить вас, будут направлять к вам, чтобы вам сделали, причинили зло. И он говорит, итак, иди, прокляни мне народ сей, ибо он сильнее меня. Может быть, я тогда буду в состоянии поразить его и выгнать его из земли. Вы понимаете, да? Я знаю, что кого ты благословишь, это насколько сильный пророк, что кого он благословит, тот благословлен. Тут написано благословен. И кого ты проклянешь, тот проклят. То есть это такой сильный пророк, что все, что он говорит, сбивается. И этот Балак именно такого и нашел, и нанял. Нанял его и говорит, вот эти евреи, этот народ Божий, верующие попались. Вот я своих жен против них буду использовать, своего же. И они послали этого Валаама, который действительно есть верующий, пророк Божий был, чтобы он проклинал народа Божьего.
И тот действительно взял деньги и пошел, чтобы это делать. Но он не знает один принцип. Что Богу нельзя дать взятку. Человек может получить взятку против тебя, но Бог никак не пройдет. У Бога никак это не пройдет. То есть взятку, которую он взял, чтобы проклинать Божьего дома, это на Бога не реагирует. И несмотря на то, что даже он сам пророк, избранный Богом, и он уже согласился с врагом, еще не значит, что Бог уже согласился. Это значит, не важно, кто против вас. Даже если тех людей, которые от имени Бога против вас. Знаете, будут такие случаи, когда верующие, даже помазанники от имени Бога начнут идти против вас. Успокойтесь. Самое главное, чтобы вы реагировали правильно. Самое главное, чтобы этих людей не проклинать. Благословите их в любом случае. Продолжайте благословлять. Но даже если они помазанники, и они пойдут против вас, и они пошли против вас, это еще не значит, что Бог с ними согласен. Это еще не значит, что сам Бог пошел против вас. Потому что Бог больше любого помазанника. Кто-нибудь слушает меня или нет? Бог больше кого? Любого помазанника. И если помазанник против вас, это еще ничего ни о чем не говорит. Самое главное, чтобы этого помазанника вы продолжали что? Благословлять. Он говорит, благословляйте и не проклинайте. И что случилось, когда этот пошел Валаам, то есть проклинать? Давайте 23 глава, посмотрим результат, какой был. 17 стиха. 17 стих. И пришел к нему, то есть Валаам пришел, и вот он стоит у всесожжения своего, и с ним князья моавитские. И сказал ему Валак, ну, давай, дай мне отчет, что говорит Господь, ну скажи. Он же уже сделал всесожжение, уже принес все жертвы. Теперь Валак же заплатил за все это дело, уже ждет, что заказ выполнен. И какой же ответ? Чем пришел Валаам? Он произнес притчу свою и сказал, встань, Валак, послушай, внимай мне, сын Сепфоров, 12 стих. Бог не человек, я человек, мог взять у тебя взятку, но Бог не человек, чтобы ему лгать. И не сын человеческий, чтобы ему изменяться. Видите, Бог не меняется. Если он уже сказал, что ты благословлен, море пройдет, солнце придет, огонь не спадется. Он не меняется, он стоит на своем. Значит, ты благословлен. Единственное, что может заставить его изменить свое мнение, это если ты изменился. Если ты сделал то, что нельзя делать. То, что может помочь, это только если ты нарушил что-то. Но если ты не нарушил, они себе живут, и кто-то тебе... Пускай доложат на него, что ты не такой, что ты не то делал. Но если ты ходишь перед ним, то как положено, ты делаешь все, что, как ты понимаешь, чтобы угодить ему, Бог не меняется. То, что он тебя уже благословил, то, что он уже дал тебе помазание, то, что благодать, которую он уже на тебя положил, оно и есть. Люди могут сказать, что они сняли с тебя это помазание, эту благодать, это все, пускай снимают. Но Бог не меняется, он не изменил, он не передумал. Об этом он говорит, он не человек, он так не меняется. И не сын человеческий, чтобы ему изменяться. 19 стих. Он ли скажет и не сделает? Если он тебе сказал, что он тебя благословил, если он тебе сказал, что он тебя понимает, неужели он не сделает? Нет, тогда не того Бога знаете. Все. Если он сказал однажды, что ты благословлен, иди спи. Не важно, кто кричит, что там бунтует, отдохни себе и спи спокойно. Возлюбленному своему он дает сон. Потому что ты благословлен, будешь спать.
Ты благословен кошмар, и тебя не буду беспокоить. Ты благословен. Он скажет и не сделает, будет говорить и не исполнит, он исполнит. Если он сказал, он сделает. Все обетование, вспомните, друзья мои, все обетования, которые Бог вам уже когда-то давал. Даже если вы пали, даже если вы отошли, если вы покаялись и вы вернулись, он это сделает. Но, конечно, еще раз говорю, если это он говорил вам, слишком часто верующие себе придумывают, что ты говоришь, что Бог говорил. Но если он говорил, иди спи, отдохни, он исполнит. Вот, благословлять начал я, говорит Господь. Ибо он благословил, и я не могу изменить его. То есть даже самый сильный пророк этот, он говорит, Бог благословил, и я уже не могу это изменить. Никто не изменит то, что Бог уже сказал в отношении тебя. Бог тебя благословил, ты благословлен. Никто это не сможет изменить. Ты благословлен, это не изменится в этом году. Ты благословлен, это утвердится в этом году. Ты благословлен, ходи в этом познании, ходи в этом осознании, и ты увидишь. Что никто это не изменит. Я благословлен. Все будет хорошо с моей семьей, я благословлен. Все будет хорошо с моими детьми, я благословлен. Все будет хорошо у меня в церкви, я благословлен. Все будет хорошо с моим призванием, я благословлен. Все будет хорошо, потому что я благословлен. Разве это не красиво? Вот благословлять начал я, ибо он благословил, и я не могу это изменить. Не видно бедствия в Якове. В этом году у вас не будет бедствия. В Якове не видно бедствия. Не бывает бедствия в Якове. Шакария Маказунду. И незаметно несчастье в Израиле. У вас не будет несчастья в этом году. Благословлен. У меня не будет бедствия, потому что я благословлен. Не будет у меня несчастья, потому что я благословлен. Благословлен. Благословлен, что нет несчастья. Благословлен, что нет бедствий. Почему благословлен? Господь, Бог его с ним. Вот почему. Бог со мной. И трубный царский звук у него. Бог вывел их из Египта. Быстрота единорога у него. Нет волшебства. Некоторые люди боятся волшебства. Не бойтесь, никаких колдун, волшебства и так далее. Все, ты благословлен. Вчера или позавчера одна женщина, я ее не вижу сейчас, по-моему, из откуда, Вишнова она, если ко мне приходила и говорит, что она там, что я уже хожу в церковь 3 года, и я не могу спать по ночам, бесы какие-то капают или что-то летят, но я в доме. Придите ко мне домой и молитесь. Я ей, конечно, не хотел расстроить. Потому что вы ходите сюда 3 дня, уже хватит, чтобы это достаточно, чтобы всякие бесы перестали летать в вашем доме. А вы ходите сюда 3 года, еще летит. Может быть, вас надо куда-то поместить вообще. Не квартира проблема, а у вас в голове летит. Но я ее успокоил, да, есть пастора, чтобы молиться. Но это из-за незнания. Я благословлен ничего. Если что-то, пускай осмеливается лететь. Все, попауза. Не выйдет. Пусть любая муха попытается сесть на горячей плите. Пожарится быстренько. И не кому будет ему есть, его есть. Если вы горящие, если вы во Христе и в огне Духа Святого, любое ухо, которое сядет на вас, все, конец, последнее место, где он сядет. И не будет кому его есть, съесть. И даже похоронить будет некому. Друзья мои, Библия говорит, я благословлен. И даже если что-нибудь попытается проклинать меня,
проклят будет. Сам будет проклят, не я, сам получу проклятие. Проклят всякий. Поэтому он говорит, забудьте о волшебстве. Нет волшебства, волшебства в Якове, и нет ворожбы в Израиле. То, это все детские сады, которые какие-то дилетанты, проповедники ходят и говорят, что у тебя проклятие, родовое, седьмое поколение проклятие, третье поколение проклятие. Это ерунда, детский сад. Иаков это прообраз церкви. Он говорит, нет волшебства в Якове. Все! Печать. Волшебства нет в Якове. И нет несчастья в Израиле. Церкви не будет процветать волшебство. Проклятия нет. Оно искоренено. Написано, проклят всякий висящий на древе. Он уже стал нашим проклятием. Он взял наше проклятие на себе. Мы во Христе Иисусе без проклятия. В Якове нет проклятия. Нет волшебства. Скажите, нет волшебства. Нет проклятия. Потому что я благословлен. Это одно. Либо у тебя благословение, либо у тебя проклятие. И если у тебя благословение, нет проклятия, нет волшебства. И нет ворожбы в Израиле. В свое время скажут об Якове и об Израиле. Вот что творит Бог. Аминь. А тебе я буду свидетельствовать. И не только ты об этом будешь говорить, и другие заговорят, что да, этот народ на самом деле благословлен. Аминь. Поэтому этот Валам, который хотел проклинать, так и вернулся с нищим. И вместо того, чтобы эти были прокляты, он наоборот потерял его место в Боге. Все, что он посылал им, сам получил. Так что в этом году мы с вами благословлены. Давайте станем, будем молиться об этом. Провозгласите в духовном мире, утвердите это на себе. Я благословлен. Я благословлен в доме, я получал Божье благословение, у меня нет проклятия, у меня нет неустройства, я благословен, нет у меня волшебства, нет у меня бедствия, я благословен. Начните молиться. Молитесь о себе, о своем здоровье, о своем доме. Провозглашайте, утверждайте, что вы благословлены. Я благодарю Тебя за сегодняшнее слово. Я аннулирую всякое злое слово, всякое гневное слово в отношении Твоих детей. Я провозглашаю, что всякое проклятие, всякое волшебство, которое будет посылаться против них, превратятся в благословение во имя Иисуса. Я провозглашаю, что Твой народ благословлен при выходе. Твой народ благословлен при входе. Твой народ благословлен дома. Твой народ благословлен на работе. Твой народ благословлен во все, на что они положат свою руку делать. Мы благословлены, и мы славим Тебя за это, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: Аминь. Будьте благословены. Аллилуйя. Давайте воздадим славу Господу. Царства Божьего. Сегодня об этом была как раз проповедь. Всех поздравляем с Новым годом 2006. Давайте встанем на ноги на минутку и громко скажем: мы благословенны. 3-4. Мы благословенны. Отлично. Можете присаживаться. В мире говорят, что это год собаки. Да? Немножко даже смешно для верующих, что для нас это танцевальная, которая называется Амадей.